достаточно... Спуск вон Да, да, да. И она спокойно едет в хвосте группы. Нет, а сейчас сядет на колесо и будет отдыхать. Видимо, у нее через неделю старт на чемпионате мира в Лондоне. И она будет беречь, конечно, себя на этом старте. Это, естественно, это нормально. Она здесь сильнейшая и І нікуди уїжджати зараз по нашому счету. Зараз ось наша камера, яка з оператором знаходиться у автомобілі. Да, на вот жаль, ми не змогли посадити нашого телеоператора. На мотоцикл. Так, на мотоцикл, як це робиться у Ситі, але можливо у майбутньому. Да, ми бачимо. Немає в нас поки ну, що гелікоптерів, мотоциклів. Да, да. Але вот, ми бачимо. Вітоліна, вот Рижих, Качан, Лівковська. і останнім колесом їде Єлістратова. Я думаю, що вона буде там всю гонку їхати. Возможно, дуже возможно, красиво, это возможно. красиво, мы бачим и Зрелищно. планы да. места mm -hmm. Недопытровская так. Фарш, где проходная фенка. дистанция так Маливнычи. Mm -hmm. Ну вот хочется еще рассказать: вот то, что я говорил, очень талантливая девушка Катя Витолина сейчас на смене, причем работает активно, работает. Она всего лишь два года в триатлоне. Это очень мало для триатлона, как я уже говорил. Но тем не менее, на мастер спорта по плаванию. Видите, сложение. Она легкая, сухенькая, около 50 килограмм веса и здорово едет, прекрасно бежит уже, но еще нет опыта, еще нет вот той многолетней подготовки, именно которой очень важно в триатлоне. Зараз проходят вони э, э фестивального прочала оплеск глядачев были, витают их. Сейчас выходит на смену на Рыжих, Катя сдает. И грамотно, достаточно грамотно, так называемая, так называемая вертушка сейчас идет. Ось долго час мы бачим вот этот велопелотон, еще можно сказать, как они работают? Ровно, равномерно, достаточно грамотно. Вот видите, она потихоньку, Катя перемещается в конец группы, Ина сейчас вот сдает смену, долго не держала на смене, сейчас выходит Качан. Вы видите, как вертушка так называемая происходит. Вправо сдается смена, и вот сейчас... Инна Рыжистовна четвертым колесом, так как Юля не выходит, видимо, в рабочую часть группы. Все работают. работают все в зависимости... Да, в общем-то, надо уезжать. Сзади едет Олеся Пристайка, которая очень сильно бежит, хорошо едет. И она лучшая велосипедистка из этих девушек. И она может даже в одиночку попытаться догнать эту группу. А задача группы уехать, уехать от преследователей. Они рассчитывают Чтобы силы. все працуют на результат? Все, да. Сейчас они в одной команде. Сейчас пока они в одной команде, на беговой дистанции это будут соперницы. И сейчас этой командой Основным нужно Ну, почему Да. Я ноги у спортсменок. Ну, вот Виктория Качана, она всегда, вы знаете, не, не, такая неоценимая для любой группы. Она молодец, она здорово работает в группе, всегда помогает, активно работает. Естественно, жарко подавись. Вот Светкос, это мы видим, побежал тоже наш днепропетровский спортсмен, сейчас за Кировоград выступает. Мы 4 года с ним работали вместе. В прошлом году он выиграл чемпионат Украины. Из моего Да, это лидер. А это лидеры. На, черговый, на черговое коло. Да. Следующий круг. И вот зрители собирают. На да. дистанции я для глядачей расскажу, есть специальные такие видмитки, где спортсмены могут трымать воду для обливания собой. Для... Называется пункт питания, да? Так, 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 безусловно. Это допускается правилами. Обязательно. Это это необходимо. При условиях в таких условиях, если наибольшая утрата, будут... потеря влаги приведет так, к таким плохим последствиям, тяжелым последствием для безопасности спортсмена да, да да организм для человека это там кто-то поливает вы видите да, <laughs> так, так, зрители да. помогают это ну, мы бачим машину с... э, сопровождения да впереди это тоже по правилам но по правилам международным э, машина сопровождения да, да, должна быть не машина а мотоцикл сопровождения сейчас это новые а но правила я не знаю, описки. у у милиции есть мотоцикл, что нет? Ну, я знаю, что были. Как минимум два были точно. Где сейчас, пока мне неизвестно, но были. Кстати, о милиции. Вот, вот вы видите группа девушек. Вы знаете, все, вот, все эти девушки, это все девушки-милиционерки. очень Это очень. Это вот и на Рыжих лейтенант милиции, к примеру. Товарищ Динамо, Да, они все Динамовки, все... Мают все звонят. Да. И Иллюстратов офицер милиции, кстати, тоже. Качан сержант, если не ошибаюсь. И Левковская сержант. Так, а это... Это Певцов. Тоже один из сильнейших, но сейчас что-то... Вот девушки едут. Это пятерка лидеров. лидеры так? Да, да. Нам показывают, так... И вот опять они сдают смену, как мы говорим, вертушечкой работают. Наша машина нас догнала снова лидеров. И мы бачим включение самое на лидирующую ну, вот и на Рыжик сейчас опять выходит на смену на первую позицию. А Елистратова, лидер нашего триатлона, пока на последнем колесе работает. Ой, спортсменка зараз последним колесом, да. до Института физкультуры. Что-то случилось, остановилось, немножко ничего стало. Что то, ей, что -то мешает, да, что-то. Что Что-то я что неудачно не может, что-то она крутит головой. команды, так. Но она боец, она всегда работает до конца, независимо от обстоятельств, она будет... Алакис проблемы есть, мы видим. Так, Сергей? Да, что-то не, что -то не что-то быстро смены сдает и что-то ей мешает. Я вас вот вижу, вы очень важно дивитесь, так, это... Это тоже Александра Гришина и Черненко из Гришина из Днепропетровска, Черненко Житомир. Вот они едут в паре, меняются. Это следующая пара, которая едет за лидерами. Вот подъем. А предлевает. это же подъем. Да. Подъем лидеров. Э... И вот смотрите, смотрите. Инна не встает, она сидит сидя и уезжает. Ей что-то не может стать на ноги. Видите, она сидя работает. Вот стала. А вы уважаете еще какая-то проблема с ногой у Ины? Ну, не знаю, пока, пока не могу ничего сказать. Что-то мешает, что-то она как-то себя некомфортно себя чувствует. Это Дмитрий Малер, Днепропетровск один из лучших, как я говорил, бегунов, чемпион зимнего, победили зимнего чемпионата Украины. В марте месяце он был лучшим на украинском старте. И сейчас он пытается догнать лидеров. А вот за ним Антон Витолин бежит. Представитель Харькова, тоже который... Дуже красивая картинка, да, да такая. Да, даже поливает кто-то, видите. так, достанется долго, богато глядачев. Да, мы видели. А это черговый спуск. Это опять спуск женщин. Так, это наша Лидирующая группа да, 6 им... и... кругов, 6 таких подъемов тяжелых преодолеть, достаточно сложных. Черговая точка нашей камеры. Зараз проходят быстро. Вылышенный стак. И... Опять Андрей Глушенко нам часто показывает. И майже майже скоро мы не знаем, кто стал чемпионом Украины, да, стриатлона, старые «Человеки». И, и, и вот сегодня на останний, на кол прошли уже и конечно да. э, Арти будут и подходить и спортсмены. Видели, бегут, честно говоря, не выкладывается уже. А чему уважает? Ну, они лидеры сейчас. Они видят, во-первых, это, как я уже говорил, слева Сапунов бежит и справа Мартыненко. Сапунов тренер, Мартыненко его ученик. Вот они даже, вот такая связка получилась. Прекрасная связка, удачная связка, вы знаете. Они и партнеры и... А подавите. они за одну область выступают, поэтому... Сергей, подивіться, они навіть встыгают поспілкуватися з глядачами, з а, журналистами, да, людей, а почему? Вот, а чему это... вони так э, ну, вот, знаете, даже... не <свят> працюють на потужность. <свят> Еще раз говорю, а я скажу почему. У Сапунова через неделю старт э, в Лондоне. Это отборочный старт Олимпиады, это очень важные старты, понимаете. И сейчас за неделю до старта, если он отработает максимально восстановление за неделю после такого жаркого старта, очень тяжелое будет, понимаете. Поэтому это прекрасно для него, что он, он отъехал от лидеров, от э, основной группы и комфортно себя чувствует. Ему позволяет запас его подготовки беговой. Так же, как и Мартыненко, и Мартыненко тоже у нас бегун хороший. Они примерно равные, скажем так. Вот, видите, вот они вот в Европе в мире очень часто вот подают так вот ладошками а для них не важно, кто бы до перше кто Похоже, что нет вы знаете вот дождь что-то непонятно честно говоря потому что финиш же так да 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 они на финише не пытаются друг у друга выиграть видимо договорились это договорились ребята просто вот они забежали вместе а вот победителя будут определять определять и Ну, это же дружниста сумка я вам скажу они да это это дружеские отношения дружеские но Старт... Кто-то из них будет первым, а кто-то будет вторым. Еще раз проставьте этих спортсменов. Еще Бутласка. раз, чемпион Украины. Вернее, вот они сейчас вдвоем забежали, даже не скажу, кто сейчас э, сразу. Это Мартыненко Егор, вот он помоложе немножко. И такой с прической такой оригинальной, это Сапунов. Данил Сапунов, которому 29 лет, как я говорил, который лидер нашей сборной. Самый такой опытный, самый сильный участник двух Олимпийских игр и развивается Мартыненко. В этом году прекрасные результаты показывает и перспективу. Вот они позируют, вы видите, что они достаточно свежие. И вот третьим заканчивает Алексей Сюткин из Черкас. Как я а и говорил, вот, это... Но а помните, он был вы... в другой группе по мы даже не ожидали, да, какой да. он спорт что... так? Ну, вы же видите, как... что такое триатлон. Это. она, это... Трика, призер чемпионата Украины с триатлоном. Победили. Я говорил, Сюткин мощный, красивый такой мужчина, но здорово выступил, здорово все равно. Молодец. Продолжается дистанция, да. так? Так. Продолжается для спортсменов. Еще же закономерные результаты у человеков. Вы как знаете, вот я даже рад. Вы знаете, ребята оторвались, показали, что они действительно высокого уровня. А вот это похоже Дмитрий Майер из Днепропетровска уже закончил Видал... дистанцию. да, ему очень видно тяжело. Все, все силы. Вот ну... так на майже ну, на... из останних или... сил, подавите, так. Или это Антон Витолин? Жарко, жарко, Непропетровска видно. Ну что ж, сделаем мы паузу, а потом уже продолжим нашу тренировку. Это трансляцию. Витолин, это Антон Витолин, про которого говорил представитель Харькова. И сейчас тренируется у меня, тренируется, не узнал своего спортсмена, бывает. Ему совсем плохо.